Длительный кашель, лечение. В зависимости от срока можно предположить, чем вызван кашель, и выяснить степень опасности данного состояния. Так как этот симптом может быть вызван инфекционными и неинфекционными причинами, его лечение при различных заболеваниях существенно отличается. При каких заболеваниях появляется кашель? Причинами могут быть инфекции дыхательных путей, вирусные и бактериальные ОРВИ, трахеит, бронхит, фарингит, ларингит, воспаление легких, аллергическая реакция, желудочно-пищеводный рефлюкс, коклюш, бронхиальная астма, воспаление придаточных пазух носа, синусит, гайморит или носоглотки, ринит. Зачастую эта реакция связана именно с простудой Т.Е. ОРВИ. При этом наблюдаются также такие симптомы, как насморк, небольшое повышение температуры тела, першение в горле и так далее, кашель при простуде. При ОРВИ развитие симптомов происходит по такому принципу: первые несколько дней простуды, кашель сухой Т.Е. без выделения мокроты, не вызывающий облегчения, иногда болезненный. Благодаря выделению мокроты слизистой оболочкой дыхательных путей через 3-4 дня сухой кашель сменяется мокрым. Откашливание происходит легче. При правильном лечении и уходе за больным вирусная инфекция ослабевает, симптомы исчезают. Скорость образования мокроты уменьшается, бронхи очищаются. В данном случае улучшение наступает через 7-10 дней. Кашель больше недели, если он не отягощен сильной болью, одышкой, гнойной инфекцией, не повод для беспокойства. Если лечение подобрано неправильно, либо условия, в которых находится больной, неподходящие, заболевание может затянуться. Мокрота в дыхательных путях сгущается, отделяется с трудом. К вирусной инфекции может присоединиться бактериальная, так как слизь – весьма благоприятная среда для размножения микроорганизмов. Заболевание беспокоит 2 недели. Если кашель 2 недели не проходит, возможно, вы еще на пути к выздоровлению. Данный симптом может беспокоить еще некоторое время после перенесенной простуды, хотя насморк и другие ее проявления давно отступили. Что делать, если кашель не проходит 2 недели? Обеспечьте обильное питье, свежий влажный воздух, сможете сделать ингаляцию, выпить лекарственный чай. Какие еще признаки нельзя игнорировать? Приступы мешают выспаться, в мокроте есть примеси крови или гноя, мокрота густая, зеленоватого, желтого или ржавого цвета, температура тела сильно повышена или держится в течение долгого времени, приступы вызывают одышку. Эти тревожные симптомы могут указывать на более серьезные заболевания, чем ОРВИ. Чтобы не терять время, обратитесь за медицинской консультацией. Заболевание беспокоит 3 недели. Кашель, длящийся дольше, чем 3 недели, называют затяжным. Он может иметь форму как мокрого, так и сухого. Данный симптом на протяжении 3 недель говорит о следующих состояниях: бронхит может длиться на протяжении месяца и больше. Важно не допустить его перехода в хроническую форму. Бронхит требует лечения. При бактериальной инфекции не избежать приема антибиотиков. Коклюш – инфекционное заболевание, чаще встречается у детей, но им могут болеть и взрослые. У ребенка кашель 3 недели. Не отвергайте вариант коклюша, даже если он привит. Прививка обеспечивает иммунитет всего на 5-6 лет. Затем люди снова становятся чувствительными к инфекции, но переносят ее легче. Коклюш вызывает приступы сильного мучительного кашля, с одышкой, слезотечением. Туберкулез может быть выявлен не только у бедных слоев населения, как считают некоторые. Другими симптомами является потеря веса, снижение аппетита, потливость. Это опасное заболевание, однако на ранних стадиях хорошо поддающееся лечению. Воспаление легких – опасное инфекционное заболевание. Обычно сопровождается повышенной температурой. Кашель мокрый, может быть с гноем. Бронхиальная астма – неинфекционная причина. Астматический кашель легко отличить, он шумный, со свистом и хрипом, тяжелым выдохом. Наступает обычно в виде приступа и только в присутствии раздражителя, резкого запаха, дыма, стресса или физической нагрузки. Приступ может привести к удушью. Аллергия может проявляться в виде кашля, иногда сопровождаемого насморком и слезотечением. Появляется только в присутствии аллергена, пыльцы, пищи или питья, пыли, шерсти животных. Лучшим средством будет избегание аллергена. Если это невозможно, можно пройти курс иммунотерапии. Кашель курильщика обусловлен угнетающим действием сигаретного дыма на работу ресничного эпителия, выталкивающего слизь из дыхательных путей.
Оседание вредных соединений на слизистую оболочку, вдобавок к этому, вызывает раздражение рецепторов бронха. Для очищения дыхательных путей в этом случае потребуется по меньшей мере месяц без курения. Профилактика и лечение затяжного кашля. Иногда кашель затягивается в результате самолечения. Неверный диагноз ведет за собой неправильный подбор лекарств, а тем временем заболевание прогрессирует. Также усугубляя ситуацию склонность некоторых людей не завершать рекомендованный врачом курс лечения. В результате возможна ремиссия и переход заболевания в хроническую форму, которую сложнее излечить. Если назначенные медикаменты и процедуры не дали эффекта в течение 2 недель, уместно повторно посетить врача для уточнения диагноза. Следите за влажностью и чистотой воздуха в доме, это облегчит течение любого типа кашля. Читайте далее использование пластыря при кашле. Лечение кашля прополисом. Средства для ингаляции при сухом и влажном кашле. Гербион. Средства для лечения кашля.